Здравствуйте, уважаемые зрители канала «Вечера у круглого окна» на Малой Итальянской улице. Сегодня я буду читать стихотворения, которые вошли в цикл «Третьяковская галерея». Это был наш общий с Олегом поход, последний, который действительно принес нам массу впечатлений, что отразилось, естественно, в том, что мы потом писали. Первое стихотворение будет называться «Камин. Волшебство и безумие Врубеля». Вообще-то предполагалась поэма, но она не окончена, и я не знаю, будет ли окончена когда бы то ни было. Но несколько вещей отсюда, они правда интересны. Итак, «Камин» из неоконченной поэмы «Волшебство и безумие» Врубеля, Третьяковская коллекция. Живой огонь в печи или камине, почти языческая нынче роскошь. Смотрелось странно бы на ковролине, на ламинате стоимостью в грош. Иные времена, иные интерьеры, наш век по мелочи былых веков. Диктуют обстановку габарит, размеры, не до каминов нам, не до шелков. Нет, где-нибудь за городом на даче и печь встречается, и мраморный камин. Эпоха ж, в общем, обустроена иначе, и в очагах огонь погас навек, они. А в Третьяковке, в целом месту чуждый, стоит камин вдоль стенки голубой. Во Врубелевском зале для тепла не нужно, он не горит давно. Зайди да убедись любой. Нам нечто греет душу, что-то тело. Огонь, горевший здесь, уже погас. Но чтоб сегодня даже сердце пело, волшебник Врубель нам огня припас. И ведь не сразу объяснишь, в чем дело. Горит камин, который не горит, а нужно, чтоб гудело и шумело. Ведь зрение тоже что-то говорит. Об изразцах уже сказано немало. Камин майолика, камин усладок глаз. Здесь время русское как будто задремало, там, где былины древней затевался сказ. Героя два и два передних плана. Так не бывает, скажешь ты. Изволь. Под грохот вьюшки или барабана на сцене первый появляется герой. Он Вольга Святославич из былины. Он русский богатырь, конечно же, герой. Неразличимы под шеломом те седины, что волос тронули, сердечек женских рой. Не в этом главное. Он тот, кто знает. Волх. Он сын таинственной змеи ползучей. Он птичий в небе легкий изучил полет. И волка бег, путь муравья в траве на круче. Конечно, первый план. Конечно, лучше конь. Игриво разевается по ветру. Конь дышит паром. В глазах оттенка серого горит хмельной огонь. Да искры красные с подков летят, грозя пожар. Со стороны другой уходит за свою черту светило. Лошадка деревенская скосила любопытный глаз. И виден со спины мужик, оратый, светом озарила. Сама земля проматит труд вечерний этот час. Он вроде не герой, а просто сельский пахарь. Он в глубине, тогда как Вольга явно впереди. Но то ли так ярка цветна крестьянская рубаха, да то ли бросается в глаза нам шапка, анучи. Тут символы вступают в бой с наглядностью. И всяк хотящий угадает результат, что явно, с некоторой даже неприглядностью, волх будет мужиком сметен, помят. Все остальное — сирены, драконы, виноград, и арки, и глазурь, и гирка в виде шишки — все это антураж, пусть он длинноват. Но вот огонь потух, а мы все видим вспышки.